Итак, всем привет! В этом видеоролике мы посмотрим на уловы моих подписчиков. Я наконец-то смог их хоть как-то сделать. И что еще? И также я еще на каждом из уловов написал, кто этот улов словил, и также еще какой из него плюс он получил. Итак, пожалуй, все, переходим к улову. Кстати, это видеоролик я озвучил после записи. Ну, здесь я вот эту вот катку записал и сейчас озвучиваю ее. Потому что по-другому я бы и не сделал бы. Переходим к первому улову моего подписчика. А вот первый улов моего подписчика. Тут АКР карбон с 4 наклейками из Hot Winner Party. И того он с него получил плюс на 32 голды. Этот подписчик, у него ник в ТГ VIP Gold. Ну, в принципе, поздравляю тебя с таким уловом. Это, ну, сколько там? 1/3 от 100 голды. В принципе, поздравляю. Переходим к следующему улову моего следующего подписчика. Ну, или одного и того же, просто его другой улов. А вот снова уловчик от VIP Gold, это USP с 4 разными реклейками. В принципе, они довольно-таки дорогие. И снова от VIP Gold. Итого плюс 20 голды он с него получает. Ну, это получается 1/4 от 100 голды. В принципе, поздравляю тебя. Переходим к следующему улову. Вот такой вот улов следующего моего подписчика. Это USP М4-1, П350, М4. И еще там, что-то. Ну, вы там видели на экране, какой с него плюс мы получили. Довольно-таки очень большой плюс он получил, потому что, ё-моё, там сколько было голды. И вот там он был написан, с какого скина он сколько получил. Этот улов от Sigma. Переходим к следующему улову. Вот вот дальше улов от Flattery. Я с ним трейд баттл делал, и того плюс 1600 он получил с 2 АКРов, плюс еще и 400 голды с АКР Mirage Minates он получил плюсом. С 2 АКРов это вот эти вот, как их зовут-то? Ну, вот этих вот золотых АКРов, ему 2 залоу прилетело. 2 залоу, как это понимать-то? И еще плюсом АКР Mirage Minates. И он с него еще получает плюс 400 голды. Не хотелось бы, но поздравляю тебя с такими уловами, которые я не ловил. И не могу поймать. Переходим к следующему улову. А дальше вот такой вот улов от Sigma снова же. С П350 плюс 51 голду. Из-за того, что он там поймал. Там у него дорогая наклейка была наклеена. Просто я забыл это вставить, ну пофиг. Не нашел ту фотографию. И еще что. И плюс 590 с перчатков. У него очень часто перчатки почему-то залоу летят. И ножи тоже. У него очень часто их отправляет. Ну, пофиг. Переходим к следующему улову. Сигму я не поздравляю. А то ты меня бесишь. Ладно, переходим к следующему улову. Итак, дальше улов опять от Сигмы. Итого это перчатки, вон того, он плюс 536 голды он с них получил. Ё-моё, я еще сидел, подсчитывал, сколько там плюсов со всех этих скинов. Да-да, я сидел и считал это все. На следующий раз какое правило добавить. Ладно, переходим к следующему улову. Итак, дальше снова улов от Flattery. За 3 голды ему прилетает М16 Винджи, с которого он получает плюс 360 голды окупа. Поздравляю, переходим к следующему улову. Дальше улов опять от Flattery. Плюс 460 голды он получает с 2 АВМов, которые ему прилетают по лоу прайсу. Ё-моё, эти новые АВМы, я их сколько уже? Ну, я их довольно-таки много заказал. И мне вроде
несколько прилетело по улову, либо вообще 0 прилетело по улову. Я, если честно, не помню. Переходим к следующему улову. Ну и, конечно, я тебя поздравляю, Флейтери. Дальше 2 улова от Эдика, плюс 400 голды с Фамоса Фури, 270 голды с Авика. И второй улов это 220 голды с Вала Аркановского. Он получает с него 220 голды плюса. И это 2 улова от Эдика. И переходим к еще одному его следующему улову. Дальше снова улов от Эдика. За 240 голды он получает с Сакерета Кинга и плюс 50 голды с F4A1 Сорк за трек, который ему прилетело по 39 голды. От него получает плюс 50 голды. Ну, в принципе, поздравляю с такими вот 3 уловами, даже походу 4. Ну и переходим к следующему улову. И походу к самому жесткому просто. А дальше улов от VIP Голдов. Он с него получает плюс 23 голды. Окупа, потому что наклейки не из самых дешевеньких. Ну, это тег 9. Ну и в принципе про этот улов мало что можно сказать. Переходим к следующему и самому жесткому просто улову в этой серии. Я просто с него был очень в шоке прям. Вот просто самый жесткий улов от Эдика. Офигеть, плюс бесконечность голды. Это почетом не удается. Морская удача, добыча, быстрая перезарядка, мощь 4, бронебойность 4. Это все в книге, которую он поймал на удочку. Офигеть, плюс просто бесконечность голды. Вы просто представьте, это... Я просто в шоке от этого улова был. Обалдеть. Как такое можно было поймать? У меня никогда таких уловов не было. Пипец. Плюс просто... Я там прям написал, что плюс бесконечность голды. Потому что это вот нереально. О, я вот с этих вот ваших уловов вот просто в шоке был. Особенно с вот этого вот. Как можно было его поймать? Я вот вообще не понимаю. Ну ладно, в принципе. Поздравляю Эдика с таким очень жестким прям уловом. Ну и в принципе давайте подведем итоги. Итого у нас было довольно-таки много уловов за эту серию. Сколько там? Ну, уловов 10-11, пойди. Все уловы были довольно-таки жесткими. Особенно последний улов. Ну и чтобы попасть в такую же рубрику, достаточно лишь перейти в мой телеграм-чат, на который будет ссылка в описании, закрепленном комментарии. И также ссылка на ТГ-канал будет закреплен в комментарии и в описании. И также ссылочка на донат мне будет также в закрепленном комментарии и в описании. Ну и в принципе все. Всем желаю удачи и всем пока.